конкурс «Дети читают стихи». Цыбулова Анна, 8 лет, город Пенза. Елена Корабель, никогда не меняйте друзей. Никогда не меняйте друзей. Их нельзя разменять, как монету. Вы поймете, это позднее. Ближе друга на свете нету. Никогда не теряйте друзей. Ту потерю ничем не измеришь. Старый друг не вернется к тебе. Новым другом его не заменишь. И не стоит друзей обижать. Станет раной на сердце обида. Хоть друзья и умеют прощать, дверь в их душу будет закрыта.